Всем привет! Приехал сегодня в гараж, приехал пока один. В общем, что-то начала стучать подвеска на приоре спереди. Не понимаем чего. Пробовали, катались вперед-назад. Единственное, что выявили, то что при движении, при трогании, при торможении, при поворотах руля немножко отдает стойку. Вот сейчас хотим скинуть стойки. Поменяю шаровые, поменяю стойки стабилизатора, купил новые. Посмотрим, что там с опорой. Возможно, еще подшипники придется менять опорные. В общем, показываю, что купил. Купил стойки стабилизатора SS20. Говорят, что они как бы это самые нормальные. Поставим их. Взял шаровые опоры Севи. 2 гайки обязательно взял. Это на шрузы, потому что будем стойку снимать так, чтобы не делать потом сход-развал. Будем скидывать ее целиком. Поэтому нужно будет поменять потом гайки на шрузы, потому что они кернятся. Новые будем кернить. Вот. От предыдущего собственника мне еще достались вот ромашки 4 и 2 салимблока. Посмотрим, как состояние. Если что, может, их тоже поменяем. Вот. И взял 2 опоры для пружин резинки. В общем, начинаем с того, что загоняем тачку. Колесо, с которого начнем. С него снимаем накладку, если она у вас есть. Если штампы проще, снимаем вот такой колпачок. Он стоял вот здесь. Его снимаем. Мы освободили доступ к гайке. Теперь она здесь закручена очень плотно. И еще она законтрагаена. Вот тут видно. Пробуем сорвать, но скорее всего не получится. Поэтому сначала срываем вот эти вот законтрагаенные места. Вот эти вот. А потом начинаем откручивать это все. Это важно все делать, когда машина еще стоит на колесе. Потому что крутить придется очень тяжело. В общем, сейчас будем снимать стойку. Снимать ее будем так, чтобы потом не пришлось делать сход-развал. Поэтому будем откручивать сначала. Первое, это рулевой наконечник. Откручиваем гайку. Наконечник снимаем. Потом, давай я посвечу. Вот. Потом будем откручивать суппорт тормозной. Но мы не будем его сам снимать полностью, а просто открутим направляйки, скобу отодвинем, и она, получается, выйдет. То есть у нас получится, что мы снимем стойку вместе с тормозным диском и совсем все в сборе. А шланг вот этот, на котором все, он останется как бы здесь висеть. Единственное, что еще надо будет снять этот провод от АБС. Он, в общем, вот там вот, скорее всего, либо придется вот эту штучку снять, либо там, в общем, покажем. Надо будет снять разъем АБС. Ну и, да, откручивать вот эту гайку. И, по сути, можно потом откручивать сверху, и стойка вынется. Ну, сейчас все покажем. И шаровую еще надо открутить. Шаровую, там 2 болта снизу. Ну, там, в принципе, это понятно, наверное. Вот эти, вот эти 2 болта, вот этот и вот этот. Ну, и потом вот этот я тоже сниму, потому что шаровую буду скидывать. Так, в общем, провод АБС, вот он здесь находится. Вот в этом вот месте. Вот тут вот, в общем, эта фишка прикрепляется. Его просто вытаскиваем, и он разнимается. Здесь все просто. Дальше. Открутили рулевой наконечник. Его выбили. Стучим вот сюда молотком с разных сторон. Потом до конца не откручивая гайку, вышибаем его вверх. Потом открутили шаровую. Да, открутили вот эту гайку. Откручиваем с направляек 2 болта и снимаем саму направляйку. Ой, сам тормозной суппорт. Вот, мы его сняли. Снимаем его. Его, наверное, можно пока вот здесь повесить, вот так, чтобы он не натянут был. Все, теперь, получается, вытаскиваем вот тот разъем АБС. В общем, открутили здесь 3 гайки. Снизу все тоже проскручивали. Стойка у нас уже свободна. Сейчас будем ее доставать оттуда. Полуось немного туда отодвигаем, потому что она выходит. И начинаем вытаскивать потихоньку опору. Так. Ага, вот тут я гаечку забыл снять, шайбочку одну. Вытащили. Теперь начинаем потихоньку опускать стойку вниз. Так, еще перекос. Ага, все, тут она вышла. Теперь ее немножко оттягиваем на себя, там упирается. Ага, с шруза еще полностью не слезла.
как тяжело она идет. Вот все, ее вот так вот, хоп, она вышла. Ну и все, по сути, теперь достаем стойку. Так. Можешь рукой немного придавить, чтобы я не этот пыльник не прорезал? Кого придавить? Давай вот так вот тебе заряжу. Так вот к низу. Вот. Так. Все. Вот. В принципе, и стойка наша снята. Вот. Поскольку развальные болты мы не трогали, сход развал потом делать не придется. Сейчас тогда что делаем? Стягиваем пружины стяжками и разбираем. Смотрим опорные подшипники, что, как они там. Теперь надо открутить вот этот шток. Здесь, по-моему, ключ на 22. И здесь фиксируем, держим. Так, ну и начинаем откручивать ее. При этом держим, чтобы стойка не крутилась. Ох ты ж. Вот так вот. Все, это мы открутили. Можно уже доставать. Вытаскиваем, запоминаем, в какой последовательности все стояло. Вот. Вот у меня здесь стоит какой-то бублик. Но его здесь, по сути, быть не должно. Она должна... Это вообще бублик, я тебе скажу, знаешь, от чего? Ставится вот так должна. Короче, этот бублик От чего это? от задних амортизаторов ставится вот Да? туда, конечно. А здесь он почему? Непонятно, почему здесь его быть не должно. Так, ладно. Снимаем опорник дальше. Так, в общем, все протерли, все посмотрели. Подшипник в целом нормальный, он как бы это мягенько ходит. Песочек тут по краям, это как бы ерунда. Это сейчас довытираем. Это тоже все целое, тут никаких надрывов, ничего не нашли, то есть все в порядке, будем оставлять. То есть подшипник ставим сюда. Дальше идет вот эта штука, но ей вообще по сути ничего не будет. Вот, она у нас ставится вот так дальше. Затем я купил новые вот эти резинки, потому что старая, она что, тут видно, что вон она покоцанная вся, как бы ушла одна разбирать, так это поменяем. Вот, поставил новые резинки. Какие они, из чего материал-то? В общем, не резиновый, а там этот... Полиуретан. Полиуретан. Вот, они ставятся вот сюда. Ну и дальше, по сути, пружина. То есть тут все как бы оставим как есть, только поменяем вот эти штуки. Вот. И вот эта шайба, получается, будет ставиться вот сюда, когда собираем пружину. Когда ставим на место ее. Вот эта шайба сверху. Ну и сверху гайка уже притягивается. Тут все понятно, думаю. Так, сейчас пока займемся шаровой и стойками стабилизатора. Будем откручивать. Вот, в общем, что-то мы тут подзаработались, забыли записать. В общем, яйцо вот это, стойку стабилизатора. Вот здесь вот откручиваем болтик, гаечку. Второй человек берет, выжимает стабилизатор вот таким вот образом к низу. Вот так. И выбиваем вот этот болт отсюда. Стабилизатор держать крепко надо, потому что потом по зубам может прилететь. Все, и его полностью вытаскиваем. Стабилизатор у нас снятый. Дальше, чтобы тут ничего не мешало, вот эту повесили на электрод, согнули. И вот эту вот тоже согнули, чтобы у нас ничего не мешало. Теперь наша задача, надо открутить рычаг, потому что мы будем менять вот эти ромашки и сайлентблок, скорее всего, вот тут. Поэтому сейчас сначала откручиваем вот эту контрагайку, она у нас легко открутилась. Потом нужно открутить вот эту гайку. Мы сейчас набрызгали этим проникающей смазкой, ждем. Сейчас пока ждем, открутим вот ту гайку. Вот ту дальнюю, которая держит рычаг. Открутили. Теперь вытаскиваем рычаг. Так. Все, сняли. Так, ну что, смотрим. Сайлентблок, он потрескался, уж тоже как бы, наверное, подзаменить его. Надо поменять, наверное, раз он есть. Так, шайба вторая. И сейчас будем ромашки тоже все эти поменяем. Поменяем ромашки шаровую. Шаровая, конечно, более-менее. Ну уж купили. Она как бы хорошая еще, да. Ну, раз купил новую, поставим новую. Так, снимаем ромашки. Просто обычным зубилом и топором начинаем их вышибать.
идет потихонечку. Сдвигается, да? О, Вот и все. вот и Одну всё. вытащили. Ну да, просто прикипело. Сейчас вторую вторая проще. попроще было. Сейчас прям вот так и все. Ну подожди, только надо поставить его сейчас. Ну, мы все так же сомнем. Вот. Ну, в Чтобы принципе, от стенок отошло все. да. От стенок отойдет, и мы ее также. Вот. Ну, в принципе, я думаю, понятен. В общем, решили не мучиться. Взяли горелку. И сейчас просто ее выжгем. В общем, нагрели ее. И прям пока она горячая, взяли и вышибли оттуда внутренний сайлентблок. Это не значит, попробуем так вышибить. Если не выйдет, то просто дожжем его. Да и ладно. Да, походу полностью дожигать придется его. Или отверткой какой-нибудь. Ну вот попробуем выковырить. Скорее всего, проще дожечь. А, нет, он пошло вроде. Да, все, оно пошло. Ну, сейчас просто остатки выйдет. Все. Все, сайлентблок достали. Ну все, сейчас почистим и будем пробовать запрессовывать. В общем, решили сайлентблок не рисковать, сами не запрессовывать. Договорились, сейчас скоро поедем. Тем временем решили пока скинуть вторую стойку, достать второй рычаг, чтобы вести сразу оба. За полчаса. За полчаса мы, короче, скинули вторую стойку полностью. Вот второй рычаг достали. Сейчас достаем сайлентблок, он тоже весь истрескался. Да, сейчас по тому же принципу ромашки вышибем, а сайлентблок просто это горелкой обожжем и вытащим. В общем, сходили, запрессовали нам сайлентблоки вот эти. Вот, в общем, так сделали. Сейчас будем ставить ромашки. Ромашки сами поставим. В общем, технология такая. Просто кладем. Помазали там, почистили предварительно все, секональц. Смазали все солидолом, чтобы помягче ходило. И сейчас просто ее заколотим. Так, вот сначала заход сделали, чтобы она более-менее ровно встала. Ну а теперь через деревяшку ее доколотим. Проверяем, чтобы только она плотненько и прямо заходила. Все. Все, еще немножко подключим, и все норм. Ну все, одна готова. Все, сейчас протираем и с той стороны то же самое. Ну и так с обоими ручками сделаем. Сборка, тут по сути ничего сложного, все в обратной последовательности. Так, да, в общем, начинаем собирать стойку. Так, вот, все, одели пружину. Пружину сразу же подводим, как она будет стоять. То есть, чтобы она уперлась вот с той стороны. Штука у нас подушил. Вот сюда, чтобы она у нас уперлась, получается, в паз. Все, теперь вытаскиваем шток и очень быстро накидываем ту конструкцию, которую я до этого рассказывал. И фиксируем гайкой. Аккуратнее, потому что шток очень быстро уходит. Так что тут надо делать все быстро. Снимать не будем. Потом покажем, как все получилось. Так, в общем, тут что-то мы быстро это по времени не успеваем, поэтому быстро сделали. Стойку, в общем, просто вставляем туда до конца. Снизу придерживает один человек. Второй сверху быстро накидывает вот эти гаечки и подтягиваем ее. Когда вставляем стойку, сразу же вставляем шрус, привод, чтобы там ничего не мешало. А дальше все по сути в обратной последовательности. Так, в общем, когда все поставили на место, все протянули, поставили провод, поставили рулевой наконечник, поставили шплинт, все затянули, все сделали, то есть остается только затянуть вот эту гайку и законтрагайить. Перед этим всем ставим колесо хотя бы на 2 болта, притягиваем его и опускаем машину с домкрата. Когда мы ее опустим, мы возьмем и затянем эту гайку. Затягиваем ее очень крепко. После этого опять снимаем колесо. Так, в общем, затянули и обратно я уже снял колесо. У кого штампы, там, наверное, будет проще, можно прям так кернить. В общем, теперь берем, у меня вот баллонник такой есть. Вот у него такой наконечник. И по сути можно вот так вот сюда ставить и забивать его вот так. То есть вот эти вот штучки надо завалить вот туда внутрь, чтобы он вот туда провалился. Ну вот, сейчас я это сделаю и сниму еще раз. С другой стороны я тоже сделаю, то есть с двух сторон. То есть у нас
вот это вот туда завалилось, и с той стороны тоже завалилось. То есть оно у нас не открутится теперь никогда. Ну и все, теперь можно ставить колесо на место. Закрываем здесь крышечкой, ставим колесо. И все, по сути, готово. В общем, все, закончилась у нас эта история. Сделали мы машину, вроде ничего не стукает, вроде все нормально. Поменены, в общем, у нас получается. Новые шаровые стоят. Новые стойки стабилизатора, яйца новые. Новые ромашки поставили. И новые эти сайлентблоки поставили. Ну да, все поменяли. Вот. Ну, Пружины, все это проверили, все смазали где надо. и Опорники, самое главное, да, всё. попробовал, все пропало. Всё Вроде пропало. бы, вроде бы, пропало. да, вроде Пока все из шумы гаража выехали, пропали, все хорошо. все пропало, так что да, теперь все четко работает, Влад теперь вроде как доволен. Так что будем надеяться, что все, с подвеской покончено, и теперь туда лазить ближайшие километр, 20, наверное, я думаю, не Да, не стоит. стоит. Все тогда получается Да, на сегодня. на сегодня все. Всем пока. Увидимся в новых видео. Всем пока.